Вот, вот пошли. Вот. Туда заходите, там глубина, и оттуда достаете грязь и мажетесь. Ну, пойдем сейчас покажем, что там грязь. Здесь вот такая получается. Там вот темная часть. Вот, там вот достают грязь. Водородную. Доставать надо не сверху. Подойди поближе чуть-чуть. Здесь вот становишься в грязь, и если встать вот так, то получается по коленам входишь туда вот в глубину. Это я все в грязь ухожу. Сейчас я вам достану, какая грязь должна быть. Сейчас отойду подальше. Попробую ногой достать. Вот она. Вот это вот будет лечебная. А сверху черная это нет. Надо поглубже, сантиметров 40-30, там, как нам объясняли, 50. Вот она. Вот такого именно цвета было. Если вы достали черную, значит вы достали не то. Привет, Егорушка. Ты куда пошел? Ты что такой чистый? Ну как там грязь? Как грязь, говорю? Плохая, нормально? Плохая грязь? Да. Почему? Потому что она грязь. Ветер тут, конечно, сильный сегодня. Птицы. Почему называется птичий остров? Потому что птицы здесь, они, видите, и попались еще. Ветер, я не знаю, слышно вам или нет. Ну, смотрите уж как есть. Здесь мелко так классно, вода вообще теплая-теплая. Ветер, правда, сегодня, конечно, большой. Ничего. Нам это не помеха. Вода вообще теплая. Вот здесь, конечно, прям классно было тут сидеть в водичке. Можно целый день просидеть в такой, на такой мели. Чистая, смотрите, какая прозрачная. Кто бежит-то? Как тебе водичка, теплая? Горячая? Грязь брали. Вот оно здесь море получается, сюда заходит, забывает, вот получается, как называется, птичий остров. Ветер очень сильный. Рыба здесь плавает, смотрите, вообще. Причем такая приличная. Вот оно получается в море.
Стоит ли здесь побывать? Ну, для галочки, наверное, я думаю, стоит побывать однозначно. Прокатиться, посмотреть. Я думаю, стоит побывать. Такая есть водичка, тоже чистая, смотрите, какая прозрачная. Вот туда мель уходит. Ну вот откуда-то, оттуда мы приплыли там. Ну вот так. Каждый час здесь лодки ходят, в принципе, без проблем. Сейчас посмотрим, есть здесь рыбы. Или уплыли. Вода теплая, здесь прогревается. А вот приплыл наш катер. Сейчас мы уплываем обратно. Все, отходим от острова. Это наш капитан. Ну как, Ванек? Нормально. Нормально? Прицеливаем. Не торопись. Сядьте, пожалуйста. Вы чего? Куда вы собрались? На ходу выпрыгивать, что ли? А куда летишь?
Вот на таком вот судне под названием Маршал плавали на Птичий остров. Вот на такой еще тут ходят, получается. Это катамаран. Вон наш катер уходит.